Пришел в лес, нужно развести костер, не взял с собой спичек. Попробую развести костер с тем, что есть. Есть у меня вот такой топор и брезентовая веревка от генератора трактора. Взял вот такую вот сухую щепу с места, где был пожар с пенька, и сделал вот такой лук и стрелу. Вот. Сейчас буду пробовать.
Не смог я разжечь костер таким способом. Вывод: всегда нужно брать с собой спички.